представиться. Меня зовут Храпелкин, Перделкин, и я старший брат того ебанутого полярного медведя. Не нужно моментально при виде моего обкуренного ебальника ссаться в штаны. Я куда добрее того малолетнего подкидыша. И я желаю вам исключительно счастья и доброжелательных дней с иконой в вашей комнате в виде меня. Гены-то у нас с братом идентичные, но вот меня, в отличие от него, не долбали по вечерам головой об тумбочку. Так что очевидно, что я куда умнее того самовлюбленного дегенерата. В общем, если вы хотите предотвратить уничтожение нашей превосходной планеты Земля, советую вам перейти на сторону разноцветных котиков и вступить в ряды Храпелкиных, так как победа будет исключительно за нами. Да будет вам Бог Храпелкин, и спите сладко.